Вот так бывает. Накрыли. Не снимал. Уже давно открыто. Короче, очень сильный ветер. И потом снег. И вот так вот он стянуло, короче, волокно. Но это ерунда, что его стянуло. Это ерунда. Это нормально. Дело не в этом. Хотел сказать еще один плюс стекловолокна, который я до этого не знал, до этого момента. Был мокрый снег сантиметров 15. И у нас у людей даже теплицы повалило. То есть, ну, прям он не счищался, ничего. Ну, короче, суть не в этом. Стекловолокно почему-то так классно, и я буду брать только его. Смотрите, на железных дугах при таком снеге, вот как был, волокно бы порвало от веса. А эти дуги, они, ну вот есть видео, я его прикреплю. Товарищ мой снимал, потому что я был занят. Вот так вот, они вот стояли, и они под весом просто вот так легли. Вот так согнулись. И все. Вот волокно прижало там, на тех рядах они не были завалены. Ну, короче, некоторые у тех крайне вроде были, вот этот вроде бы не был. Ну, короче, тут не в этом суть. Суть в том, что и вот так вот оно положило, и все. Вот это большое преимущество. Так, и еще одну радость покажу. Чуть-чуть позже буду ехать и покажу. Так, ну короче, ебать. Это пизда. Ебать, просто нахуй открыла все, Коля. Есть вот накрытые. О, блядь. Вот так вот, ебать. Блядь. Короче, надо ехать, ебать, накрывать. Так все нормально. Так. Вот так вот. Оба. Блядь. Да пизда, хуй пройду дальше, ебать. Так. Ну, тут нормально. Картошечка накрытая, ебать. Снежочком, блядь, припорошена. Вроде нихуя уже не порвало тут. Кто-то ходил, правда, ебать. Разгребал. И еще одна радость, о которой я вам говорил. Это радость всех крымчан, это 100%. Ну, прям все его, это 8 лет этого ждали. И плюс это большой толчок будет всем аграриям, потому что их раньше здесь было очень много. Это вот наполнение Северо-Крымского канала. То есть шлюзы. Шикарно. Это большая, хорошая новость. Мне это не сильная новость. Ну, в смысле, можно, конечно, там на рыбалку, покупаться в их, но это такое. А если говорить именно о аграриях, то да, это большая радость, потому что вдоль Северо-Крымского всегда было очень много там, ну, всех, кто занимается бахчевым, да и всем абсолютно. А вот как канал высох, так и все это прекратилось. Соответственно, и продукция стала меньше. Ну и цены немножко поднялись. Ну и цены не только от этого поднимаются. Ну,
меньше производителей было. А сейчас каждый самый ленивый будет этим заниматься, ну, потому что, ну, это шикарная новость. Меня она не особо касается, потому что эта вода толком до меня не доходит. Ну, то есть она проходит мимо. Ну, все равно приятно. Мне очень нравится. Хоть что-то хорошее в связи, ну, с этими всеми событиями. Как-то так. Потому что вода это прекрасно. Ну, достаточно много. То есть мы вот здесь купались, прыгали вот прям сверху, где-то синие подъемники. То есть еще, ну, не поднялось, потому что вот это должно быть все в воде. Ну, то есть глубоко должно быть. Ну, прикольно. Класс. И народу полно. Машины едут, люди. Ну, то есть это прям такая радость для глаз. И майские. Ну, то есть здесь очень много у всех воспоминаний с этим каналом. То есть, ну, классная новость, классная. Вот. А так, да, холодновато, ну, прикольно.